Это специальная дубинка, которая может стрелять светошумовыми патронами. А это очень крутой фонарик, в который встроен электрошокер. Сегодня я расскажу вам о лучших товарах для самообороны с AliExpress. А в конце вы узнаете, пожалуй, об очень опасном и легальном оружии. Перчатки. В нынешних реалиях буквально каждому человеку на улице всегда нужно помнить о самообороне. К сожалению, у нас развелась огромная куча не самых честных и добрых личностей. Так что я бы настоятельно рекомендовал вам всегда иметь с собой какую-нибудь вещь, которая поможет в самообороне. И первой такой вещью станут специальные перчатки. Их фишка в том, что они сделаны из крайне прочного материала, так что их просто невозможно разрезать обычным ножом или лезвием. Стоит ли говорить, что это может спасти вам жизнь? Я пытался найти что-то похожее у нас в магазинах, но, как вы уже могли догадаться, я не смог этого сделать. На самом деле такие перчатки могут пригодиться не только в целях самообороны, но и в работе, например, в саду. В общем, реально крутой товар, который еще и продается по приятной цене. Ссылка в описании. Перцовка. Продолжая тему самообороны, я бы хотел отметить один немаловажный фактор. Дело в том, что если во время конфликта от ваших действий кто-то пострадает, то у вас могут возникнуть проблемы с законом. И чтобы такого не происходило, люди уже давно придумали и изобрели отличные предметы, которые просто выводят из строя своего противника. Одним из самых популярных стал перцовый баллончик. Его достаточно распылить рядом с целью, и она уже будет дезориентирована. А если попасть прямо в глаза, то человек или животное и вовсе не сможет двигаться несколько минут. Многие пользуются такими баллончиками, а я отмечу один из лучших вариантов, который вы только можете купить. Эта перцовка стоит совсем немного, зато работает просто замечательно. А главное, она струйная, так что попасть можно по противнику, который находится достаточно далеко от вас. И все это в удобном форм-факторе, который не даст неправильно воспользоваться средством. В общем, рекомендую. Ссылка на товар в описании. Кольцо. Кстати, не всегда самозащита или самооборона будет связана с нападением кого-либо. Иногда случаются такие страшные ситуации, когда вам, например, нужно разрезать стекло автомобиля. Аварии, возгорания или еще что-то неприятное может произойти когда угодно и с кем угодно. И что тогда делать, если заклинит дверь? На этот случай я нашел для вас отличное кольцо, у которого есть специальное лезвие. Им можно легко и просто поцарапать стекло, после чего выдавить нужную вам часть, при этом сделав отличный проход для всех людей. Таким образом, вы не разобьете стекло, и оно не рассыпется на множество мелких осколков. Ну а стоит такое колечко вообще копейки. Кстати, в драках оно тоже может помочь, ведь острый угол лезвия может доставить неприятности вашему сопернику. В общем, отличное средство для самообороны, которое я могу смело рекомендовать. Ссылка на продавца в описании. Брелок. А вот этот брелок уже нигде не используется, кроме как каких-то драк. Но он реально очень сильно помогает в них. А главное, он совсем не запрещен для использования. Дело в том, что при ударе кулаком сила удара распределяется по всей площади руки. И часто такой урон становится незначительным. А вот этот брелок позволяет сосредоточить всю силу и энергию удара в одном месте. Лично я испытывал эту штуковину на обычных пеноблоках, из которых часто строят здания. И я хочу вам сказать, что оно реально работает, да и еще как. Думаю, если бы мне пришлось использовать брелок в реальном бою, то человеку мало бы не поздоровилось. А главное, стоит совсем немного. Ссылка на товар, как обычно, в описании. Шашка. Но не всегда нужно вступать в прямой конфликт с какой-то целью. Ведь самое главное, если вам угрожает опасность, лучшим выходом будет сбежать, или предупредить всех вокруг о том, что вам угрожает. И для этих способов отлично подходят различные свистки, пищалки или любые другие предметы. Но об этом чутко позже. Я знаю, как можно гарантированно вызывать на определенное место буквально все органы правопорядка за минуту. Нужна всего лишь вот эта дымовая шашка. Стоит она сущие копейки, но вот дыма дает колоссальное количество. Так еще можно выбрать яркие цвета, так что любой человек на расстоянии заметит. А главное, люди просто не смогут пройти мимо, как и полицейские. В общем, очень крутая штука, которая стоит совсем немного. Заказать можно по ссылке в описании. Шокер
Ну что, пришла пора рассказать вам о чем-то более мощном. Бывали случаи, когда никакие хлопушки, громкие звуки, перцовые баллончики. Да вообще ничего не помогает. Чаще всего так случается, если на вас напала разъяренная собака, и, к сожалению, такое происходит довольно часто. Но даже из такой ситуации можно выйти. Вот, посмотрите на этот товар. Это обычный фонарь, в который встроили электрошокер. Так что даже ночью вы сможете легко защититься. А главное, шокер не навредит ни человеку, ни собаке, а лишь обезвредит его. Так что после схватки у вас не будет проблем с законом за превышение допустимой самообороны. Стоит такой фонарик весьма дешево, а аналогов я и вовсе не нашел в наших магазинах. Так что я уже заказал и протестировал его. И работает он отменно. Ссылка на товар, как всегда, в описании. Паракордовый брелок. Я нашел еще одну очень интересную приспособу, которая может реально помочь вам в случае нападения. Это специальный паракордовый брелок. И не стоит думать, что эту штуку придется использовать как хлыст. Да, паракорд легкий и прочный. И именно поэтому производитель спрятал с одного из его краев специальный металлический шарик-утяжелитель. С ним обычная веревка становится реально грозным оружием. Лучше всего он подойдет для защиты от диких животных. Ведь веревку можно всегда засунуть в пасть злой собаки, и тогда она не покусает вас. А еще, размахивая таким брелком, вы сможете ее легко отпугнуть. И я сейчас говорю не то, что написано на брошюре. Я заказал себе эту штуку, и, к сожалению, мне пришлось ее использовать на практике. Гуляя по лесу, я наткнулся на стаю бездомных собак, которые решили на меня напасть. И вот такой простой брелок мне помог с легкостью от них отбиться. В общем, реально полезная штука, которая еще и стоит сущие копейки. Кастет-нож. А вот эта штука уже реально очень опасная и жестокая. Это специальный кастет, в который еще и встроили нож. Страшно представить, насколько такой товар опасен в условиях уличной драки. Ведь с его помощью можно нанести реально серьезные увечья своему сопернику. Но тут я хотел бы вас обрадовать. Хоть в кастете и есть скрытый нож, он не считается холодным оружием. Дело в том, что складные и скрытые ножи становятся оружием, на которое нужны документы, лишь в том случае, если они имеют определенную длину. А тут лезвие совсем короткое, так что его можно смело заказывать. Кстати, я не нашел подобных товаров у нас в магазинах. Быть может, их можно купить лишь в специализированных точках, но стоят они там конских денег. А вот этот вариант и стоит дешево, и выполнен очень качественно. В общем, я рекомендую этот кастет, ведь он реально может помочь вам. Сигнализация. А помните, я вам говорил про сигнализации? Так вот, я нашел одну очень интересную вещь, которая реально поможет привлечь к вам внимание со всей округи. И все это благодаря вот такому маленькому брелочку. Вы только посмотрите на его размеры, он же сравним с обычными брелками для ключей. Но не стоит думать, что эта побрякушка будет бесполезной. Этот брелок на самом деле настоящая сигнализация, которая очень громко орет. Производитель заверяет, что громкость этой штуки целых 130 децибел, а это сравнимо со звуком, исходящим от взлетающего самолета. Так что будьте уверены, с этим предметом вас точно услышат. А работает он очень просто. Достаточно выдернуть чеку, как в гранате, и можете отбросить От себя, ну или носить ее в руках. Тут уже выбор за вами. А главное, Стоит такая штука копейки, бусы. А вы знали, что даже предметы украшения на вашем теле могут служить настоящим оружием для самообороны? Нет? Тогда слушайте внимательно. Это, казалось бы, самые обычные бусы, похожие на те, что носила ваша бабушка. Но их особенность в том, что они сделаны полностью из металла. А значит, их можно вполне легко использовать для самозащиты. Сделаны они, очень прочно, так что не стоит переживать, что они сломаются. Я лично протестировал их. И надо сказать, я поражен их мощью. Дело в том, что носить на шее их довольно приятно. Холодный металл охлаждает шею. Так они еще и тяжелые, так что можно накачаться так. Но в случае, когда вам нужно обороняться, они реально круты. Я попробовал ударить дерево со всего размаху такими бусами, и они нанесли весьма серьезные повреждения. в общем, крутой товар. А стоит совсем немного. Ссылка на товар, как обычно, в описании. Фонарик. Кстати, я тут заметил, что в основном люди используют для самозащиты обычные спортивные биты. Но знаете что? Это не лучший вариант.
Ведь полицейские могут вас остановить или даже задержать, если вы будете ходить по улице с таким спортивным инвентарем. А вот если у вас в руках будет фонарик, то всем будет все равно. Так вот, это специальная бита, которая сделана полностью из металла, но использовать ее можно как простой фонарик. Так что докопаться до вас сотрудники правопорядка никогда не смогут, а значит и отвечать перед законом не придется. Зато в случае драки или нападения злых собак эта штука спасет вам жизнь. Один удар такой битой может нанести весьма серьезные увечья, так что будьте осторожны и не навредите человеку слишком сильно. Ну а я дополнительно протестировал эту биту в своих условиях, и ей не страшна даже вода. Рекомендую. Ручка. Ну что, пора мне переходить к реально мощным штукам. Это самая обычная ручка. Ей вы сможете подписать документы, заполнить бумажки или сделать конспекты. И она идеально подойдет для тех, кто ходит в костюмах или пиджаке. Ведь ее можно положить в передний карман, и вы будете смотреться просто супер. Ну а главное, она поможет вам защититься в случае нападения. Дело в том, что внутрь ручки встроено лезвие. Оно, как я уже говорил, совсем короткое, так что не будет считаться холодным оружием. Зато в случае самозащиты оно реально может помочь. Правда, опять же, я вынужден вас предупредить. Не используйте эту ручку во всю силу. Лучше просто запугнуть цель, чтобы у вас самих не было последствий от такой самообороны. Я, кстати, заказал себе такую на тест. И я бы хотел отметить тот факт, что собрана она очень круто. Так что Товар реально стоит своих совсем небольших денег. нож. Ну и еще один складной нож. Его можно использовать, например, во время походов. Почему именно там? Да потому что он сделан в виде карабина. В городе он вам вряд ли пригодится, зато вот в лесу или на дикой природе еще как. С его помощью можно, например, зацепить веревки, установить палатку или даже лазать по горам. Все это возможно с этим карабином, ведь он очень прочный. Но самое главное, в него встроен складной нож. В походе он поможет не только нарезать продуктов или собрать хворост, но и отбиться от диких животных. Правда, в случае, если на вас нападет волк или медведь, вам придется не сладко, но всяко лучше, когда у вас под рукой есть оружие, чем без него. В таком случае у вас будут хоть какие-то шансы. Я, кстати, заказал себе такой же карабин и проверил его прочность. Карабин спокойно выдерживает вес человека, а нож весьма острый, и его можно использовать для разделки туш Вашей добычи на охоте. В общем, рекомендую. дубинка, патроны. А дальше я бы хотел Хотел рассказать вам про вещь, которая поможет в случае нападения вообще кого угодно. Это специальная дубинка, которая еще называется пусковым устройством. Зачем она нужна? Ну, во-первых, вы можете обороняться ей как обычной дубинкой, просто размахивая из стороны в сторону. А во-вторых, в нее можно зарядить специальные патроны. Она поэтому то и называется пусковым устройством. Я сразу же хочу отметить, что такое устройство полностью разрешено. Дело в том, что она хоть и стреляет, но никаких патронов не вылетает. Это своего рода очень громкая и яркая хлопушка. Такая дубина поможет защититься от злых собак или диких животных. Если направить в их сторону и выстрелить, они с огромной вероятностью убегут. Ведь громкость хлопка просто огромная. Так еще происходит очень яркая огненная вспышка. Даже обычное оружие не настолько громкое и яркое, и все это в форме обычной дубинки. В общем, реально крутой товар. А стоит сущие копейки. Рекомендую. заказать дубинку и патроны к ней вы можете по ссылке в описании. Рогатка. А вот это реально крутая рогатка. Вообще, я в детстве собирал их из подручных материалов. И надо сказать, даже ветка с резинкой очень мощно стреляет. Да так, что животных отпугнуть можно на раз-два. Но этот товар — это что-то с чем-то. Дело в том, что эта рогатка по мощность сравнима с охотничьей. Так что в походе от нее точно будет толк. Самое удобное — в таком оружии то, что стрелять можно вообще чем угодно. Тот же камешек можно найти везде. А главное, любое дикое животное быстро отстанет от вас, если вы попадете по нему. Но лично меня поразило то, что такая рогатка стоит сущие копейки. А ведь с ее помощью можно отбиться вообще от кого угодно. Ну и, конечно же, этот товар не запрещен, так что можно смело покупать.
Я заказал и протестировал ее, и хочу также отметить удобство ее использования. Ну реально, это очень крутой товар. Это была моя подборка товаров с AliExpress для самообороны. А что бы вы добавили в этот список? Пишите в комментарии. Лично меня больше всего поразила эта профессиональная рогатка. А знаете, где еще нужны профи? В нашей команде. Друзья, у вас есть возможность попасть в нашу команду. Если вы владеете навыками видеомонтажа, можете озвучивать ролики на русском, английском и других языках, или же пишите интересные сценарии. Мы будем рады с вами поработать. Пишите в Telegram-бота. Ссылка в описании. И спасибо вам за просмотр.